Всем привет! И сегодня мы покажем вам две серии, как нельзя вести себя на болоте. Привет. И в этом случае как спасаться. И первая серия моя, моя серия. Первую серию сделала Роза. Автор, Автор Кстати, не сердитесь за нас, что мы не выпускаем волшебный браслет сериал. Скоро уже будет. Так. Это будет 1300 лет. Нет, скоро. Будет. Не первая, Дочь моя! Я просто выучила на меня. Точно, пойду ягоды соберу на болоте. О, вот, дырявая голова, там же болото. Точка, не забудь на болото, если А взять с тобой палку обязательно. Я наберу ягоды, тогда с тебя пирог. Поднимай свою жену задницу, а О, блонди Локс. Пойду, возьму все самое необходимое. Чтобы мне взять самое необходимое. Обязательно а Все нужна эта палка. Я все равно вижу хорошо.

Теперь беру эту яблоко и валюта домой. Дети, пожалуйста, никогда не ведите себя как двоины. Берите обязательно на болото с собой палку. Это обязательно надо. Ну вот и все. А теперь моя сея... Тоже есть? провал. Про болото, но только тут, если ты с другом пришла. Там он побольше немного. Да. Тоже про Блонди. А пока я по чумочкам. с Всем привет, это вторая часть. И как нельзя вести себя на болоте. Я, Алло, оперек. Давай ходим на болото за ягодами. Потом а придем домой. Мама с вами сделает пирог и мы полегуем немножко. Хорошо. Я скоро приду. Давай, пока. Надо переодеться. Ну, надо сказать, маме. Мам, я пойду за оперетой о, за ягодами на болото. Хорошо, девочка, но только смотри аккуратно. ничего с собой не забудь. Хорошо, мам. Заходим в мою одевалочку. Так, не подсматривай, хорошо. И начнем пить. Это я не одела. Пожалуй, возьму это. Закрываем приемку. О, привет, Венера. Айки! Одеваем первую. Есть. Вторую. Есть. Вы тоже говорите, есть, дай, есть дай, когда одеваете. Хотя, это у вас немного дешево. Беру еще веревочку. Так, так. Готово. Осталось взять сумочку для ягод. А, вот я она. Берем. Так. Я готова. Пошли на болото. Пошли. Мне кажется, вон там болото. Это? Не смеши меня. Я читала книжках, они выглядят примерно так. Я тебе сейчас все докажу. Это было Всегда берите с собой с палку. И проверяйте, болото это или нет. Ну а если вы ушли туда, угодили и с вами есть... Если с вами нет друга, то смотрите первую часть. А если с вами есть друг, то он сразу же должен притянуть вам руку помощи, дать свою куртку или достать в помощь палку. И всегда будьте осторожны на болоте. Итак, всем спасибо за просмотр. Пока-пока.